Часто задаваемый вами вопрос: нужны ли конвекторы для таких вот панорамных окон? Зачастую теплых полов хватает для обогрева именно этих окон, и конвектора совершенно не нужны. В данном помещении 80 квадратных метров, которое обогревается лишь только теплым полом. Конвекторы здесь отключены. На окнах полностью отсутствует конденсат, и в помещении 28 градусов. В помещениях до 100 квадратных метров тратить на дорогие конвекторы я бы лично не стал.